Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Татьяна Веретинская. Отвес и метр. Или «Жизнь продолжается». Сказка. Они давно уже лежали рядышком в старинном ящике для инструментов. Поржавевший от сырости железный отвес на полуистлевшей веревочке с несколькими узелками и видавший виды складной деревянный метр. Одно его коленце как-то отломилось, и с тех пор он перестал быть полноценным метром. Мастер-каменщик уже забыл, когда брал их с собой на работу. Он стал использовать новые, современные инструменты. Отвес заменил уровень, металлический брусок с воздушным пузырьком, плавающим в жидкости, а складной метр – упругая металлическая рулетка, закрученная в тугую спираль. Она каждый раз с грозным шипением пряталась в своей коробочке, будто проявляла недовольство тем, что посмели потревожить ее сон. Выполнив задание, с громким щелчком она запиралась и никого не хотела видеть. Так и лежали в дальнем пыльном углу балкона ржавый отвес и деревянный метр. Часто им вспоминались былые прекрасные времена. Сколько зданий в городе мы построили. «Как ты думаешь?» – спросил как-то отвес. «Думаю, вполне достаточно, чтобы гордиться собой». «Да, наша жизнь не прошла даром», – заключил отвес. Проверив целостность своей веревочки, он удобно улегся на нее и надолго задумался. А метр вспоминал, каким жестким становился отвес на стройке, как строго он указывал мастеру на малейшие отклонения от вертикали, а каменщик так ценил его, что вечно носил в правом кармане рабочей куртки. «А помнишь тот день, когда появилась эта взбалмошная рулетка?» — вдруг спросил метр. «Да, она долго не хотела покоряться хозяину», — отозвался отвес. «Взбрыкивала, как необъезженная кобылица», — скрипнул метр и захихикал. «Такая лентяйка, только бы спать! Но не любит она, когда тревожит ее покой», — сказал отвес, связывая очередным узелком кончики порвавшейся от времени веревочки. Он всегда придирчиво следил за своей внешностью. «Я вспомнил», — продолжал деревянный метр. «Раз она самовольно сбросила стопор и со всей силы хлестнула мастера по руке, что у того кровь выступила». «Да», — протянул отвес. «Правда, потом они так притерлись, что стали просто неразлучны. А помнишь, как уровень, мечтая от меня избавиться, столкнул с высоты 3-го этажа, прямо в бадью с цементным раствором? Хорошо, что мастер заметил, как я полетел вниз и вытащил меня, а то я не лежал бы сейчас тут, рядом с тобой. Мне до сих пор больно вспоминать, как рулетка злорадствовала, когда мастер, повздорив с заказчиком, швырнул меня, и именно тогда отломилось мое первое коленце». Жалобно пробормотал деревянный метр. «Да, бедняга, попал ты тогда, как говорится, под горячую руку. Иногда каменщик срывался на нас и ни за что ни про что расшвыривал», — согласился отвес, а сам подумал: «Ты-то уже точно ни на что не годен. Гибче надо было быть. Сам виноват. Вот я еще мог бы послужить. Эх, мне бы только новую веревочку». Он не знал, что их мастер давно отправился туда, откуда не возвращаются, а наследники уже наметили день, когда освободят балкон от ненужных вещей. И вот этот день настал. Их разбудило какое-то страшное гудение. Оно все приближалось и приближалось. Вдруг дверь на балкон открылась. Гудение резко прекратилось. Деревянный метр первый ощутил прикосновение этих рук. Нет, это были не руки старого мастера,
большие, грубые и шершавые, а маленькие и нежные. Дочь хозяина с мужем недавно переехали в опустевшую квартиру. Постепенно они наводили тут свои порядки, и вот, наконец, их руки дошли до балкона. Молодая женщина проворно сунула метр в карман фарточка. Очевидно, у нее возникла идея относительно участи этого старого отцовского метра. Беря в руки ржавый отвес, крикнула новая хозяйка мужу: «Иди скорее сюда! Что я нашла?» Что же интересного ты разыскала в этом хламе? «Смотри, ты искал подходящую гирьку для часов. Может, этот отвес подойдет?» Ух ты, и правда! Удалить ржавчину, и отличная получится гирька. Надо сказать, ее муж коллекционировал старинные настенные часы и как раз в это время возился с одними такими ходиками. У них на циферблате была нарисована кошачья мордочка и вставлены, прямо как живые кошачьи глазки. Механизм тикал, а кошка забавно глядела по сторонам: вправо-влево, вправо-влево. У часиков потерялась гирька для завода, а без нее кошка равнодушно смотрела в одну точку. Чудная находка! Ты у меня молодец! «Стараюсь!» Она улыбнулась так, что даже метр в кармашке и отвес в руке ее мужа почувствовали эту улыбку. «А я решила из старого метра сделать фоторамку и вставить в нее портрет отца». Отлично придумала! Так они все и сделали, как задумали. Метр, преображенный до неузнаваемости, начал новую жизнь. Он теперь всегда рядом со своим мастером. Точнее, стал рамочкой для его портрета. На противоположной стене висят часы-ходики, в которых продолжается жизнь старого отвеса, тоже в новом качестве. Перемены в жизни превзошли все его ожидания. Он мечтал о новой веревочке, а сейчас у него не просто веревочка, а серебряная цепочка. Да и сам он, начищенный до первозданного блеска, сияет от счастья. Ведь он продолжает служить людям. И мастер-каменщик по-доброму ему улыбается, смотря со стены напротив. Что же еще нужно для счастья? Правда, временами гирька опускается на длину цепочки, и часы останавливаются. Тогда новый хозяин поднимает ее, и часы вновь начинают ход. Тик-так, тик-так. А кошкины глаза задорно двигаются туда-сюда, туда-сюда, вправо-влево, вправо-влево. Текст читала Марина Абазовик. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.